Всем добрый день. Здравствуйте. Ром, привет. Саня еще не приехал. Автомобильчик нас посетил Kia Sportage 3. 2012 год. Считаю. Значит, один хозяин с покупки в салоне. Пробег 175 тысяч. Начало хороших стуков. Я читаю сейчас вот текст. Начало хороших стуков. Зима 23-24 на 155 тысячах. Замена масла каждая 7500-8 тысяч. 5В30. Вот. Хочу заметить, максимально обтюненная машина. Пороги. Там всякие диски покрашенные, хром максимально много. Там всякие прокладки, наставки. Вот. Вот так вот, да. Сзади дуга. Вот такая вот. Номер не показываю. Это только снаружи. Пороги. Здесь у нас накладка на торпеду, подсветка, алюминиевые пороги. Все как надо. Подсветка в ногах. Здесь тоже подсветка под сиденьями. Вот, магнитола. Подлокотник дополнительный, а то мало одного. Так, дальше. Здесь какие-то штучки прикручены, все нормально. Как в шестерке деревянная ручка приделана вместо обычной. Все хорошо. Дальше. В принципе, состояние автомобиля отличное. Ну, видно, что все хорошо. Вот. Дальше. Зовут владельца Андрей. То есть он Московский округ Протвино или Протвино. Как правильно, не знаешь? Я тоже первый раз слышу. Вот, решетка тюнингованная у него такая вся. Вот, я сейчас, выгоняли этот автомобиль для того, чтобы выгнать вот отсюда машину, грубо говоря, да. И мы заметили то, что машина вообще не стучит, грубо говоря. Ну, то есть работает нормально. Вот. Автомобиль полный привод. Механика. Сань, здорово. Да. Полный привод механика. Саша пришел. В принципе, все как Саша любит. Читаем. Необходимо ремонт двигателя. Необходимо масла, жидкости, свечи и так далее. Установка масляных форсунок. Дополнительное охлаждение масляного фильтра. До охлаждения масляного фильтра. Ты да? Теплообменник, что ли, Сань? Теплообменник. Устанавливаем здесь, да? Замена сцепления. Чистка топливных форсунок, замена резинок и так далее. Мойка радиаторов по необходимости. Полное обслуживание стартера и генератора. Ролики, ремень. Диагностика, обслуживание муфты кондиционера. Обслуживание тормозной системы. Чистка, смазка, замена пыльников, цилиндров. Прокачка тормозной жидкости с полной заменой. Просьба прокачать сцепление. Смена масла в МКПП и в системе ПП. Раздаточной коробки в заднем дифференциале. Ремонт, обслуживание полного привода, задний дифференциал, полная разборка, симптомы, стуки, удары при трогании с места или принудительной блокировки, диагностика ходовой, замена деталей по согласованию, диагностика и обслуживание рулевой рейки под вопросом, симптомы, на месте крутить руль влево-вправо, слышны с левой стороны щелчки и похрустывания. Надеюсь на ваш профессионализм, а также культуру и качество работы. Заранее благодарен вам и низкий поклон за проделанную работу. Всегда на связи. Вот так вот. Тут, короче, целый список, Сань. Тут помимо капитального ремонта, по-моему, раза в 2 еще дороже все остальное будет стоить. Человек любит свою машину. Ну да, я ничего не говорю. Человек приехал уже на зимней резине. Goodyear. В общем, как-то так. Сейчас заведу, послушаем. Так, слушаем мотор. Это там Рома стучит. Никаких лишних стуков и звуков нету. О, здесь тоже тюнинг. Гидроупоры, растяжка. Работа мотора идеальная. Сань, ты поговорил с ним? Мотор-то идеально работает.
Поговорил, поговорил. Человеку надо, значит надо. Так, без петлички показываю, да, бампер уже снимался неоднократно, вот уже такой зазор есть. Здесь вот так вот все ходит ходуном, поэтому надо показать, да, здесь то же самое. Так, мотор еще на месте, то есть это вот третий файл сегодня. Здесь то же самое. Бампер снимался, уже зазоры ушли. Ну что, процесс идет. С коробки масло сливается. Так, Ром, подожди чуть-чуть, 10 секунд, а? Днище обработано антигравием, здесь с лонжероном все в порядке. В принципе, катализатор сами посмотрел? Нет еще? Скажешь потом. Ну что, мотор вытащили. Вот он стоит. О, Саня. Что-то тут вообще люфтина такой, что механика, да. С муфтой тут проблемы. Да, катализатор в отличном состоянии, посмотрели. Все, смотри, у него везде защиты стоят, да? Вообще просто. Да, человек, кстати, Kia Sportage Club, ВКонтакте, как я понимаю, приехал, да, опять же кто-то, вот, или Саша Пташкин, или еще тут же девушка у нас была, ну, в общем, кто-то ему, уже много машин у нас откапиталились оттуда, вот. А Саша говорит, холодная, она постукивала, когда вот он, так, оставляли машину, забирали в гараж, перегоняли, холодная постукивает. Ну вот теплая в гараже, конечно, она не стучала. Я вот заводил, показывал вам. Вот, так что тоже мог бы поездить еще. Но больше года, говорят, в очереди стоял. Саша говорит. Радиатор, вентилятор помыты. Этот радиатор помытый. Подкапотка помыта. Все, ну, в принципе, так же, как и все радиаторы, моем водой. Химией не перебарщиваем. Лучше не домыть, чем перемыть и соты вывалятся. Или разъезд потом сотой химией. Поэтому лучше не домыть всегда. Как-то так вот. В принципе, грязи было мало. Видно, что за машиной ухаживают. Поэтому все здесь хорошо с радиаторами. Так, шумоизоляция просто везде. Даже на крыше, в крыльях. Ну, в передних, конечно, нету. Вот, на подкрылках. В общем, за машиной смотрят. Морда собрана. Сейчас последние гаечки, крючок вкручиваем и на стоянку. Здесь теперь Саша снял головку. Смотрим. 4-й. Ну, тут вроде какая-то мелкая такая. Мелкий натир. Натертость есть. 1-й. 1-й. Хороший. Здесь на чистый. Ну, вот здесь вот чуть-чуть Да. подзадрало. Чуть-чуть подзадрало. Тоже Здесь подзадрало. Ну, на самом деле, конечно, задиры есть тут. масло-то жрала машина, знаешь? Бог его знает, не помню. Вот. А может, и не спрашивал. Ну, все чистенько. Может быть, кушала чуть-чуть. Сейчас коробку снимаем. Переворачиваем. Разбираем снизу. Мотор раскидали. Как сцепление, Александр? А сцепление он просил под замену. Ну, оно вроде неплохое, да? А оно менено уже, его меняли. Ага. Так, что там? Этот масляный насос в идеальном состоянии, как новый. Да, масляность хорошая. На вкладышах вот есть задиры на коренных. Ага. На нескольких. Так, А так в целом-то мотор достаточно чистый. приятный. Так. Что это, первый? Первый, да. Кольца. Кольца, ну, залегли кольца. Угу. Кольца залегли. Все ж 170 тысяч, никуда Второй. не деться. Это что, на второй? Второй. Ага. Нацарапал уже что-то. Третий вот, посильнее. Ага. Давай. И 4-й. Отлично. Прилично. Все. Сдаем все в росточку. С вами мы прощаемся. Машину на стояночку тащим. Всем пока. Так, всем привет. Илюхи пока нету. Вот подсобрал 3-4 КД. Как придет, все расскажем. Сцепление новое. Неохота ждать. Сейчас поддон закрою. Там форсуночки поставили. Буду собирать дальше. Коробку подсоединю.
чтобы время не терять. А там, как приедет, все расскажет. Я головку поставил, цепи. Все, закрываем крышки. Итак, мотор полностью собран. Так, расскажу тогда сам, что сделали. Поршневая была расточена в размер 0,5. Вал остался стандартным. Поршни мы взяли Автовелд, кольца Автовелд, поменяли сцепление. Спецсцепление было Валио. Так, головку фрезернули, клапана отрегулировали, колпачки маслосъемные поменяли, все сальники заменены, полный привод обслужен, установлен теплообменник. Просил клиент, несмотря на цены, поставить ему теплообменник. Но это, в принципе, было не зря, поскольку на его корпусе термостата вот была трещина. Так что его все равно нужно было менять. И поменяли мы его на... Так, тут отвлекли. Так, не помню, сказал, не сказал. Сцепление поставили новое Валио, выжимной тоже Валио. Ролики новые. Стартер-генератор у нас обслужен. Где стартер? Где стартер? Вот он, стартер. Так, ну и все, что, внедряем двигатель в автомобиль. Итак, все, технические жидкости залиты. Леха так и не появился. Запускаем. Ага. Запустился, тяжко, натужно. Так, ну коды у нас горят, у него там проблемы с муфтой. Сейчас попозже чуть будем их решать. Все. Заработал. Все, жду, пока понагреется. Поднимаю, смотрю теча и сливаю масло. Поднял машину. Мотор прогрелся. Явной течи сейчас нету. Все, сливаем масло, которым мы промыли двигатель после ремонта. Сейчас будем его менять. Все, сливаем масло. Так, всем привет. Саня, здорово. Рома, здорово. Прибежал я в последний момент. Саша уже все заснял. Оказывается, сейчас сколько? Сейчас 5 час вечера. Оказывается, Саша, когда меня нету, быстрее собирает мотор-то. Обычно мы в 9 заканчиваем, а сегодня он 5 часов еще нету, он уже собрал и второй раз завел. Ну чего себе. Вот. А что на самом деле-то? Почему быстро? Я вчера его собрал. А, ты мне написал как раз в момент, когда я, как обычно, вот до этого дошел. Ага, все. Ты сегодня просто чисто с утра съездили, машину забрали, да? Корректора поставил. Вот. Ну что, все хорошо здесь? Да, пока все нормально. А я в деревне устанавливал пластиковые окна. Вот, только сейчас освободился. За вчерашний день не успели работники, перенесли на сегодня, поэтому пришлось оставить одного Александра. Вот я-то думал, сейчас приеду, он еще не заводил, сейчас за машиной съездим, все сделаем, а он уже... Захожу и не понимаю, в чем проблема. Где-то пахнет подвохом, блин. Что, пробка? Или что-то? А. Что там стояло? Не знаю, не помню. Ну что, все нормально. Вентилятор включился, выключился. Все работает. Саша занялся полным приводом. Карданный вал валяется. Саша муфту снял. Говорит, пришлось вытащить предохранитель, потому что хрустит муфта. Вот Саша снял. Сейчас будет смотреть, в чем причина. А вот вентилятор еще раз включился. Предохранитель, да, я говорю. Да. Ну что, завтра будет работать машина так же, да? Или ты уже вот? Нет, надумал поработать завтра. Что дополнительно-то? Я не помню, потому что что-то много он просил. Ну, стартер генератор обслужили, теплообменник поставили. А, теплообменник поставили, да? Ага. Муфту на генераторе, ой, на компрессоре поменяли. Просил тоже. Сцепление новое. Люфта даже нету.
Заменено, видать. А, есть? Ага. Потом сход-развал и все, звонить на выдачу. Что там с тормозами еще просили? Ага. Ну тогда все, файлы, которые записал Саша, я все положу, все увидим. Всем пока, давай. Всем пока. Мы это будем пробовать. В общем, Саша на муфту на место ставит, ничего плохого он там не увидел. Че еще? В общем, разобрал, помыл, переклеил всю полностью. Ага. Все крышки, все. Все фрикционы просмотрел. Ага. Подшипники целые, фрикционы целые. Совики нормальные. Ну, значит, собираем и все. Сейчас поставим, масло в ней поменяли, заблили свежее. Ага. Я так думаю, что достаточно было наверное, просто не масло сменить, но заказчик требовал именно, чтобы ее разобрали. Ну, понятно, понятно. На листочке там написано было. Все, теперь окончательно все.